Верно ли, что если делать на торцах блоков паз достаточный, чтобы пена не схлопывалась 1 см в сечении, и его пенить, продуваемость кладки снизится, и можно будет обойтись без штукатурки снаружи и внутри дома. Снаружи краска, внутри тонкая перетирка. В целом верно, снизить можно будет воздухопроницание стен. Вы уверены, что это будет сплошное покрытие? Поскольку уверенности нет, изнутри придется хотя бы перетереть стены. Да, так что вы правильно пишете. В целом перетирка стен обеспечивает непродуваемость кладки по швам. Лучше полноценная штукатурка, но можно и просто перетирку.